Пане Марко, ну давайте поговоримо про питання, яке ухвалено американцями та виділена допомога Ізраїлю. правильно, значить, проголосували і Україні допомогу, і Ізраїлю. Наскільки серйозний це вплив? на що, от ми розуміли, і на що вона точно буде спрямована. Смотрите, да, Сенат там 75 голосами против 17 проголосовал за помощь Израилю, Украине, Тайваню и еще некоторым выборочным целям. Насчет Израиля я более как бы осведомлен. Там около 21 миллиарда долларов, как вы понимаете, это не деньги, которые будут переданы Израилю на допустим, военные нужды, это там большой пакет, который включает в себя 7 миллиардов долларов гуманитарной помощи Газе. Там включают в себя, конечно же, Размещение заказов израильской военной промышленности в США, то есть деньги практически не уходят из США, они остаются для рабочих мест, для заводов, для промышленности Америки. Что будет поставлено на эти деньги? Именно то, что не хватает Израилю сегодня, это в первую очередь я бы сказал, конвенциональные заряды и снаряды. Это 155 миллиметровые снаряды для артиллерии, это 120 миллиметровые стандартные снаряды для танков, это ракеты для железного купола, ракеты «Тамир», это те же ракеты «Хэтс-2», «Хэтс-3». Напомню, что эти ракеты, каждая стоит примерно по миллиону долларов, что немаловажно, особенно в рамках того, что около 120 130 было э, потрачено на отбитие атаки ирана буквально две недели назад mm -hmm. э, вот все это будет э, передано э, как бы в рамках этой помощи израилю израиль конечно же заказывает на эти деньги э, э, в сша эти заказы не могут быть переадресованы третьей стране, допустим, тем странам, с которыми у Израиля тоже есть какие-то коммерческие связи. Все это Израиль должен покупать за э, живые деньги, если можно так выразиться. И поэтому э, примерно это такой же, я бы сказал, такой же рецепт такой же, как Израиль получает каждый год определенную помощь примерно в 3 миллиарда долларов от США и также оставляет ее в Америке. Напомню, что каждый самолет стоит десятки миллионов долларов, особенно такие, как F-35. Израиль уже получил общее разрешение давно, между прочим, еще даже до войны на новую эскадрилью F-35, что тоже должна будет поставлена в ближайшие годы. Так что это как бы не перевооружение, а просто дополнительное вооружение Израиля теми видами вооружения, которые нам необходимы в рамках этой войны. Потому что запасы по-настоящему очень истощены, особенно перед э, ожидаемой войной с Хизбаллой. Потому что мы практически не решили ни одной задачи, которая поставила перед армией правительство 7 октября. Про Хезболу хотілося б дуже поговорити, але дуже широка тема пане Марко, і обов'язково ми її перечіпимо з вами. Але вже тоді, коли буде більше часу, зараз у нас там хвилинки три залишається. Я дуже хочу поговорити з вами. Знаєте, про що про публікацію The New York Times, та от журналісти видання кажуть про те, що Ізраїль, нібито планував масштабний напад на Іран в у відповідь, та за атаку, але о, значить, зменшив цей напад, аби уникнути прям повномасштабної. Ни війни і там приводять, значить, на умовах анонімності дані про те, що значить високопосадовці кажуть про бесіди і Джо Байдена, і Олафа Шольца, і Сунака з Бенджаміном Нетаняху да щоб притломити ось ці амбітні плани ізраїльських військових, у тому числі політичних керманочах, завдати великого удару у відповідь. Що ви про це думаєте? Израиль был атакован полномасштабной атакой беспилотных различных систем со стороны и из территории Ирана. Это абсолютный казус Бели. После этой атаки, несмотря на то, что с помощью союзников мы отбили большинство этих летающих зарядов, если так можно выразиться, это и дроны, камикадзе, различных модификаций. Это и крылатые ракеты, и баллистические ракеты. 99 плюс-минус было отбито. Э, около семи ракет упало на территорию Израиля, не причинив практического ущерба. Одна девочка была ранена осколками ракеты. И вот, и с этого момента все накинулись на руки главы правительства Израиля и Британия и Германия и, конечно же, в первую очередь США, для того, чтобы Израиль не ответил полномасштабно. Израиль ответил как ответил, если это он, потому что не взял ответственность. Были удары с территории Ирана какими-то маленькими квадрокоптерами, была какая-то ракета, которая была послана с какой-то над территорией то ли Сирии, то ли Ирака, был поражен главный комплекс ПВО э, С-300, который охраняет все атомные инсталляции, все ядерную программу Ирана в районе Исфагана. Тем не менее, Иран заявил, что это не Израиль, и поэтому, с его точки зрения, инцидент исчерпан. Но казус Бели остается. Я думаю, что ответ Израиля, он неадекватен атаке, и поэтому пока еще На даний момент можна сказати, що це тільки пауза, а не окончання. Пане Марко, спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість бути з нами. Обов'язково перечіпимо важливі теми і про Хезбулу. У тому числі поговоримо у наступних наших з вами бесідах у живому етері. Зараз ще раз подякуємо. Максимально спокійного по можливості дня вам бажаємо. Зайґізунти до нових зустрічей в етері. Маркова підполковник Генштабу армії оборони Ізраїлю, був з нами на живому зв'язкові.